Добрый вечер, дорогие друзья, коллеги, глубоко уважаемая публика. Я счастлива приветствовать вас на нашем фестивале, ежегодном фестивале на пересечении прошлого и будущего в музыкальном доме Альфреда Шнински. Эпиграфом к этому концерту, к сегодняшнему, звучат слова «Дань любви и восхищения». На самом деле и наш сегодняшний концерт, и весь фестиваль – это дар и дань любви и восхищения музыкантам прошлого и настоящего. И сегодня те музыкальные приношения, которые вы услышите, а их будет 3 музыкальных приношения, и посвящены восхищениям тем мастерам прошлого, которые увидели новое слово, услышали новое звучание, и все вместе создали звучащее пространство бытия. Замечательная пианистка, мыслитель, философ Марина Вениаминовна Юдина говорила, что мы спасемся через искусство. И это замечательные слова, ибо в каждом музыканте, в каждом творце она видела звено в цепи музыкального бытия. И поэтому эта цепь будет всегда, она прочна, и она соединяет в себе и прошлое, и настоящее, и ведет нас в будущее. И первое музыкальное приношение, которое мы услышим, это музыкальное приношение Бенджамина Бриттона своему учителю, своему наставнику, человеку, которому он поклонялся. Это музыкальное приношение Фрэнку Бриджу, дань любви и восхищения своим учителем, у которого он учился в Королевском колледже. Сочинение впервые было исполнено на Зальцбургском фестивале в 1937 году. И это удивительно и феноменально, это парадокс, что это сочинение определило судьбу самого Бриттона, ибо оно стало очень популярным и в его стране, и за океаном. И эти вариации, которые вы услышите, стали, в общем-то, путеводной звездой в творчестве Бенджамина Бриттона. Итак, вариации на тему Фрэнка Бриджа. Интродукция и тема, адажио, марш, романс, итальянская ария, классическое бурре, венский вальс, перпетум мобиле, похоронный марш, песня, фуга и финал. Исполняет Московский камерный Шнитке оркестр, художественный руководитель и дирижер, заслуженный артист России, профессор Игорь Громов.
следующее сочинение, следующее музыкальное приношение в нашей программе, нам необходимо немножечко набраться терпения и подождать, поскольку для этого требуется особой перестановки на сцене, что сейчас виртуозно делает Московский камерный Шнитке оркестр во главе с дирижером, ибо это обязательная составляющая исполнения этого сочинения. Поэтому я думаю, что сейчас оркестр очень быстро с этим справится, и мы сможем продолжить наш концерт. Я думаю, что следить за этим не менее занимательно, чем слушать, поскольку это очень-очень интересное действо. Ну, две стороны уже готовы сцены, остался только центр. Сейчас немножечко совсем центральная часть у нас будет готова. Замечательно. Все на своих местах. Я никогда не понимал искусства музыки священной. А ныне слух мой различал какой-то голос сокровенный. Я полюбил в ней ту мечту и те души моей волнения, что всю былую красоту волной приносят из забвения. Под звуки прошлое встает, и близким кажется, и ясным. То для меня мечта поет, то веет таинством прекрасным. Сейчас перед нами будет музыкальное таинство. Таинство Альфреда Шнитке «Моцарт а-ля Гайдн» для очень интересного состава, для двух солирующих скрипок, для двух маленьких оркестров, для контрабаса и дирижера. Я не буду рассказывать про это сочинение, ибо каждый все увидит, каждый все увидит своими глазами и услышит. Скажу только, что это сочинение было написано в 1977 году, когда признание великим мастерам Моцарту и Гайдну, и первое его исполнение состоялось в Грузии, в Тбилиси, на фестивале, грузинским камерным оркестром, а дирижировала и солировала тогда еще совсем молодая скрипачка Лиана Исакадзе. И на самом деле это сочинение стало для нас символом не только концерта, но и символом фестиваля, ибо это сочинение как раз и есть мост из прошлого в будущее.